блузочка, она очень подходит, но, у меня Я Я успела купить, я заказала на Амазоне две блузочки. Одну черную, атласную, а вторую телесного цвета, как раз, ну, для целого костюмчика. А оно не пришло сегодня. И, и выгляжу и девочки, снушибательно. Стивен, когда побачил, он, короче, вообще офигенно. Там кто-то что, типа, цей костюм такой, ну, мне не идет. Он мне очень идет. И знаете, что я подумала? Что он такой вне моды классический костюм. И он мне не будет, короче, он мне не будет. Будь и комбинезон, ну, допустим, тут синий, тут модно. Не, ну тут синий тоже так еще. Расскажу, как я кем скуплялась. Пошла в ту Зару сраную. А там я стояла целый, блин, минут 40 в очереди, чтобы померять. Какие снаряды понагребала. Я то... Ну и там джинсы купила себе такие. Mm, я говорю, базовые прямые, обыкновенные джинсики. Это толсто для Зары. Воно на мне вообще... Ну, короче, оно мне, на мне не смотрится. Тетка я уже, ну, не знаю, может, я на ты хватала. Ну, короче, бестолковая. Потом пришла я в Инчиндем. А там одна молодежь, и, и такое все молодежное, понятно. У меня, у меня было ограниченное время. Я пришла в Дилерс. Вот мне Дилерс больше нравится, чем Мэйсис. Этот и популярнее, я не знаю, чем он популярнее. Может, потому что в Нью-Йорке вот это такие красивые, вот этот, это главный месяц. Мне это дело раз больше нравится. В нем это, такие секции, и ну, вот каждый бренд, бренд представляет свои там... Ну, свои наряды представляют. Я уже от усталости. Я цей костюм уже на самом выходе схватила и думаю, это уже такая. Я помню, что я когда-то у меня была красная красная курточка, она мне дуже нравилась. Я подумала, тю, ну, и свитер у меня есть красный, тоже он мне очень нравится. Я подумала, ну, блин, ну, и померяю. Пошла мерить а эта женщина, которая <клых> открывает вот эти вот мерялки. Говорит, я иду на обед, ты не можешь сходить вот туда в другую комнату, ну, в другую примерочную. А, примерочная. Там, говорит, Наташа есть. А я говорю, Наташа, она украинка она, она ну, а эта женщина американка, говорит, да, украинка. <laughs> я ж до той другой примерочной бегу. Думаю, я Наташу сразу по фейсу узнаю, где Наташа. Ну, нема Наташи. Я померила один костюм, второй еще синенький меряла, не дуже голубенький такой. И выхожу уже, и не знаю, думаю, таки, ну, я уже ничего не хочу. Уже, думаю, я, блин, ну, короче, расстроилась. И тут идет женщина, э, такое такая внешность, армянка, азербайджан, такая что красиво накрашена. А я так говорю, вы Наташа? Она говорит, да. Откуда ты знаешь? Я говорю, все Наташи красивые. Комплимент в это было. Вот она ну, объяснила, говорю, мне американка там сказала к вам это, чтобы вы мне открыли эту премьеру, что ну, там было открыто. И мы с ней разбалакались. А она, вот я забыла, то ли Азербайджан, то ли Узбекистан, но она, в Киеве жила. И мы с ней разбалакались, наверное, минут 15 разговаривали. И я говорю, я устала, вот такая у меня ситуация, мне надо да, в ресторан быть красивой. Это, вот, вот что вы думаете про этот костюм? Не, на вычина на ты. Не, может ты с ней разговаривали. Что ты думаешь про это? А она же такая, ты шо? Ты шо? Ты там будешь самая классная, красная. Ну, же, знаете, вот, вот, эти люди, они любят что-то такое, ну, яркое. Блин, вот такое, вот такое они любят. Она говорит, это, бери, если даже он тебе, ты от усталости, ну, это, приняла такое хибное решение, и ты там передумаешь, что приедешь вернешь. что ты переживаешь? Ой, она сказала, что она 28 лет в Америке живет. Ну ладно, короче. За лауту вот, просто шут, чисто от усталости. Но дома померявшие и, короче, да не. Нормально, все нормально, как будет. Классический, будем она висеть в гардеробчике на такие случаи. Но вот эта кофточка, она, не, ну она вроде как и подходит, но, но нет. Сюда надо что-то такое лаконичное, вот атлас но ну, я заказала но ну, я скажу не пришла на меню с этого Самазона. так много было а шутила расскажишь идем короче мы в ресторан такие крутенькие наверное встали. Стивен мне еще за два дня предоставил меню этого ресторана чтобы я себе уже заранее выбрала что я там короче хочу ну я там уже это через переводчик переводила себе все эти блюда и короче выбрала там себе рыбу то есть рыбу устрицы Тут мы приехали? Стивен тоже нарядился. А, а Стивен это с утра поехал на эти свои эти конференции, митинги. А я сидела дома. Вот. Я же нарядилась, а он приходит, я глянула, я стою уже наряженная. Чего, я хорошо выгляжу? И напишет мне, что я с фильтром. Я и без фильтра хорошо выгляжу. Так уже в себе вложила, сегодня затонировала красивенько. Ну короче, дикие багато плакаю. Це ж мне не будет неудобно снимать это все. Ну, Тут шеф сидит, а я буду с камерой, это ж вообще не годится. Не, ну может получиться, воно уже будет что-то разговаривать, я бы с ним хотя я блюда сниму.